عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Однажды на Джалсе Салана один докладчик сказал, что разница между мусульманами Ахмади и остальными мусульманами состоит в том, что другие мусульмане верят, что Мессия, сын Марии, мир ему, живым вознесся на небеса в своем физическом теле, а мы, мусульмане Ахмади, убеждены в том, что он умер естественной смертью. В этом и состоит разница между нами и другими мусульманами. Каких-то других больших разногласий между нами нет. Но это не является таким большим расхождением, чтобы из-за него был ниспослан обетованный Мессия мир ему. Когда обетованный Мессия мир ему узнал об этих словах докладчика, то, несмотря на свою болезнь, он выступил с речью и, разъясняя эту тему, изрек: «Мое пришествие имеет целью не только доказательство смерти Мессии Иисуса, мир ему. Ради такого незначительного дела Всевышнему Аллаху не было нужды создавать это движение. Есть еще многие другие вопросы, ради которых я был ниспослан». Эту речь он произнес 27 декабря 1905 года. Далее он сказал: «Да, это правильно, что между нами и другими мусульманами есть разница. Сейчас состояние практических дел мусульман очень ухудшилось». Хазур поясняет: «И Аллах ниспослал его ради их исправления. И среди его дел есть также установление правдивости и спасение их от лжи. Он наставлял членов своей общины, что они должны повышать уровень своей правдивости, который должен показать разницу между ними и другими людьми. Только уверование в Него и признание Его пришествия не является каким-то значительным делом. Если каждый из нас по справедливости проанализирует себя, то нам станет ясно, что мы еще не достигли того уровня, который желал видеть в членах своей общины обетованный Мессия мир ему. Всевышний Аллах, сообщая об одном из признаков верующих, изрекает: «И те, которые не свидетельствуют лживо». Далее обетованный Мессия мир ему говорит: «Остерегайтесь ширка и лжи, потому что грех лжи подобен греху ширка». Всевышний Аллах в Священном Коране использовал слово «азур», которое означает ложь, ложное свидетельство, ложные слова и предание Богу сотоварищей.
Хазур поясняет, все собрания, на которых поются песни и ведутся лживые и пустые разговоры, подпадают под слово «азур». Рабы Всевышнего Аллаха не лгут и не посещают такие собрания, на которых ведутся ложные разговоры, и они не предаются товарищей Богу, не посещают такие места, на которых совершается ширк, предаются сотоварищи Богу, и они никогда не дают ложные свидетельства. Одним словом, если каждый из нас будет спасать себя от лжи, то он сможет совершить в себе то преобразование, которое является признаком истинного верующего. И сейчас я представляю вашему вниманию ту часть речи обетованного Мессии, мир ему, в которой он говорит о лжи. Внимательно слушайте ее и размышляйте над ней. Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, изрек: причиной разногласия между мусульманами стала их любовь к миру. Потому что если бы они отдавали предпочтение угождению Всевышнему Аллаху, то они с легкостью поняли бы, что правила общины ясные и чистые, и они бы приняли их и присоединились к ней. Но в настоящее время порча появилась из-за того, что они возлюбили мир. И как можно назвать таких людей мусульманами? Они не следуют по тому пути, по которому следовал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Всевышний Аллах изрекает: «Скажи, если любите вы Аллаха, то следуйте за мной, Аллах полюбит вас». Но сейчас вместо любви к Аллаху и повиновению святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, они отдают предпочтение любви к этому миру. Разве это является следованием за святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? Разве святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, отдавал предпочтение любви к этому миру? Разве он брал судный процент? Разве он проявлял лень в том, чтобы поступать согласно повелениям Всевышнего Аллаха? Или разве он проявлял пренебрежение к выполнению обязанностей? Разве он проявлял лицемерие, упаси Аллах? Разве он проявлял неискренность? Разве он отдавал предпочтение миру перед религией? Размышляйте над этим. Повиновением ему является следование по его стопам. Хазур поясняет, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, всегда отдавал предпочтение религии перед миром, а не миру перед религией. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрек: если вы будете поступать так,
то увидите, какие милости окажет вам Всевышний Аллах. Сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, выбрали этот путь. И посмотрите, как высоко поднял их Всевышний Аллах. Они не придавали никакого значения этому миру и полностью отстранились от любви к этому миру. Их желания умерли для них. А сейчас сравните свое состояние с их состоянием. Разве вы не следуете по их стопам? Вызывает большое сожаление, что сейчас люди не понимают, чего желает от них Всевышний Аллах. Любовь к миру является корнем всех порицаемых дел, и она породила много своих детей. Сейчас мусульмане находятся в таком состоянии, что человек может пойти в суд и дать ложное свидетельство за 2 копейки, и при этом он не испытывает никакого стыда. Разве адвокаты, поклявшись Аллахом, могут сказать, что все их свидетели правдивы? Второй халиф обетованного Мессии, мир ему, рассказал об одном событии из жизни Хазрата Мирзы Султана Ахмада Сахиба, который был магистратором в суде. Мирза Султан Ахмад Сахиб рассказал: «Однажды ко мне в суд пришел человек, которого я хорошо знал. В суде была назначена дата для представления им своих свидетелей. Он сказал: мои свидетели не пришли, поэтому назначьте мне другую дату. Хазрат Мирза Султан Ахмад Сахиб в шутку ему сказал: я считал тебя очень умным человеком, но ты оказался не таким. Выйди во двор суда, дай кому-нибудь 8 копеек, и он станет твоим свидетелем. Услышав это, он вышел, и спустя некоторое время он привел 3 человек в качестве своих свидетелей. Хазрат Мирза Султан Ахмад Сахиб спросил у них: расскажите, что вы можете сказать по существу этого дела? И они сказали: мы видели это и это. Когда я подверг их перекрестному допросу, они отвечали очень хорошо. Я был очень удивлен и рассмеялся. Этот человек, по моему шутливому совету, нашел свидетелей во дворе суда, и эти ложные свидетели смело лгут, и, держа Коран в своих руках, они клянутся Аллахом и говорят, что они все это видели. Я им сказал: как вам не стыдно? Держа Коран в руках, вы лжете, потому что он, по моему шутливому совету, нанял вас в качестве свидетелей. Хазур поясняет: таким было состояние свидетелей в то время, и сегодня оно тоже такое же. Сейчас против общины ведется много судебных дел, и многие свидетели дают ложные показания. Далее обетованный Мессия мир ему изрекает: состояние мира в настоящее время очень страшное. Посмотрите, в каждом деле люди используют ложных свидетелей, фабрикуют ложные судебные дела и даже составляют ложные документы. Хазур поясняет: они дают взятки чиновникам, и те составляют ложные документы. Обетованный Мессия мир ему продолжает: в любом деле, о котором они рассказывают, отсутствует правдивость. Хазур поясняет: то есть они говорят неправду, и в настоящее время положение только ухудшилось. Обетованный Мессия мир ему продолжает: сейчас кто-то должен спросить у тех людей, которые считают, что в этом движении не было никакой необходимости, разве то, что сейчас делают эти люди, является той религией, которую принес святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним? Всевышний Аллах назвал ложь мерзостью, и Он изрек: сторонитесь ее, сторонитесь же мерзости идолов, и сторонитесь слова лжи. А здесь Всевышний Аллах приравнял ложь к идолопоклонству. Подобно тому, как глупый человек, оставляя Всевышнего Аллаха, поклоняется камню, также и этот лживый человек, оставив правдивость, ради достижения своей цели делает ложь своим идолом. И по этой причине Всевышний Аллах приравнял ложь к идолопоклонству и сказал, что подобно тому, как идолопоклонник просит спасения у идола,
Также и лжец делает свою ложь идолом. И он думает, что посредством этого идола он будет спасен. Как много порчи возникло в мире. Если им говорится, почему вы поклоняетесь идолам, оставьте эту мерзость, то они отвечают, как мы можем оставить ее, мы не сможем без нее прожить. Может ли быть что-либо большим несчастьем, чем то, что они сделали основой своей жизни ложь и опираются на нее? Но я с полной убежденностью говорю вам, что в конце концов правда одержит верх, и в этом содержится благо и победа. А затем обетованный Мессия мир ему рассказывает об одном событии из своей жизни. Этот смиренный раб Божий почти 28 лет назад написал одну статью в поддержку ислама и, опровергая ариев, сторонников индуистского течения Ария Самадж, и эту статью я отправил в христианское издательство Ралия Рам в Амритсаре. Ралия Рам был также и адвокатом, он жил в Амритсаре и выпускал также свою газету. Я в открытой бандероле отправил ему эту статью для публикации в его издательстве. Я положил в эту бандероль также и письмо, которое содержало в себе поддержку ислама и указывало на ошибки других религий. И также в этом письме содержалась просьба обязательно опубликовать его вместе со статьей. И когда это письмо прочитал этот христианин, последователь той религии, на ошибки которой я указал в письме, он пришел в ярость. И случайно у него появилась возможность совершить враждебное нападение на меня, потому что вложение письма в бандероль не было разрешено по закону и считалось преступлением. Но этот смиренный раб Божий не знал об этом. Наказанием за это преступление был штраф 500 рупий или 6-месячное тюремное заключение. Он сообщил об этом начальнику почты, и он выдвинул против меня обвинение. Но еще до того, как я узнал об этом судебном деле, Всевышний Аллах показал мне во сне, что адвокат Рали Арам направил ко мне одну змею, чтобы она ужалила меня. Но я пожарил ее как рыбу и отправил ее обратно адвокату. Я понял, что это было сообщение об этом судебном разбирательстве. И то, каким образом было вынесено решение по этому судебному делу, является примером, который может быть полезен адвокатам. Одним словом, за это непреднамеренное преступление я был вызван в суд округа Гурдаспур. Мы консультировались у разных адвокатов, но все сказали, что нет никакого выхода, кроме дачи ложных показаний. Все они советовали дать ложные показания, что я не клал это письмо в бандероль, и, вероятно, это сам Рали Арам положил его в бандероль. И они успокаивали меня тем, что если я буду так говорить, то решение будет вынесено в мою пользу. Они сказали, мы наймем 2-3 ложных свидетелей, и вы будете оправданы. А в ином случае это будет очень трудным судебным разбирательством, и не будет никакого выхода для вашего спасения. Но я им ответил, я ни в коем случае не могу оставить правдивость. Пусть будет то, что будет. И в тот же день или на следующий день меня вызвали к судье-англичанину. И с обвинениями против меня в качестве истца пришел начальник государственной почты. Судья сам записывал мои показания, и самый первый вопрос, который он мне задал, был следующий. «Это вы положили это письмо в свою бандероль?» И потом он спросил, «Это ваше письмо? Это ваша бандероль?» Я безо всяких колебаний ответил, «Да, это мое письмо и моя бандероль». Я положил это письмо в бандероль не для того, чтобы нанести ущерб государству, и не для того, чтобы сэкономить деньги. Я не считал содержание этого письма отличным от содержания статьи. И в этом письме не было ничего личного. И как только он это услышал, сердце этого судьи-англичанина склонилось ко мне.
А начальник почты выкрикивал в мой адрес обвинения и произнес большую речь на английском языке, которую я не понял. Но я понял, что судья на каждое его обвинение произносил на английском языке «no, no», «нет, нет». И он отверг все его доводы. И в конце концов, когда начальник почты, который был истцом, представил все свои доводы и сказал все, что он хотел сказать, судья обратил свое внимание к вынесению решения, составляя его на бумаге. И свое решение он записал на одной или полутора строках. И потом, обратившись ко мне, он сказал: «Вы свободны». Услышав это, я вышел из зала суда и вознес хвалу истинному благодетелю, который даровал мне возможность одержать верх над начальником почты англичанином. Я хорошо знаю, что Всевышний Аллах спас меня от этой беды благодаря благословению правдивости. До этого я видел во сне, что один человек поднял руку, чтобы сорвать с моей головы головной убор. Я спросил у него: «Что ты собираешься сделать?» И он не тронул моего головного убора и сказал: «Все нормально, все нормально». Затем обетованный Мессия мир ему сказал: «Как я могу согласиться с тем, что сейчас говорят люди, что без лжи прожить невозможно? Такие слова просто бессмысленны. Истина состоит в том, что невозможно прожить без правдивости. Когда я вспоминаю это событие, то я получаю наслаждение от того, что я выбрал сторону Всевышнего Аллаха, и Он оказал мне помощь. И такую сильную оказал помощь, что это стало знамением. И кто уповает на Аллаха, тому достаточно Его. Помните, что нет вещи отвратительнее, чем ложь. Обычно мирские люди говорят, что тот, кто говорит правду, обычно попадает в беду. Но как я могу согласиться с ними? Против меня были возбуждены уже 7 судебных дел, и по милости Всевышнего Аллаха, ни в одном деле я не нуждался ни в одном слове лжи. Пусть кто-то сообщит мне, допустил ли Всевышний Аллах мое поражение хотя бы в одном судебном деле. Всевышний Аллах сам является помощником и поддерживающим правдивого человека. Разве может случиться такое, что Он накажет правдивого человека? Если бы так было, то ни один человек в мире не осмелился бы говорить правду, и вера покинула бы этот мир, и правдивые люди умерли бы мучительной смертью. Истина состоит в том, что те, кто получает наказание, сказав правду, не получают наказание за свою правдивость. А это наказание бывает плодом их некоторых тайных, порицаемых дел. И они получают наказание за свою ложь, которую они когда-то произнесли. Всевышний Аллах знает все их порицаемые дела и мерзости. И они совершили много ошибок и получают наказание за какую-то из своих ошибок. У меня был учитель по имени Гуль Али Шах, и он давал уроки Шер Сингху, сыну Шер Партап Сингху. Гуль Али Шах Сахиб рассказывал, что однажды Шер Сингх очень сильно избил своего повара за то, что он пересолил пищу. Гуль Али Шах Сахиб имел очень простую натуру, и он сразу ему сказал: «Вы совершили жестокость». На этот Шер Сингх ему ответил: «Уважаемый Молви, вам неизвестна вся правда. Он съел 100 моих коз, обманув меня». Таким образом, у каждого человека накапливаются свои порицаемые дела. И в какой-то момент он получает за них наказание. А тот человек, который выбирает правдивость, никогда не испытывает из-за нее позора, потому что он находится под охраной Всевышнего Аллаха. И ни одна крепость не гарантирует такой защищенности, как крепость Всевышнего Аллаха. Нет никакой крепости и никакого замка, защищающих подобно защите Всевышнего Аллаха. Не может принести пользу что-то незавершенное.
Разве кто-то может сказать, что когда человек испытывает жажду, ему будет достаточно одной капли воды, или в то время, когда он испытывает голод, одно зернышко или маленький кусочек пищи может утолить его голод? Конечно, нет. Более того, до тех пор, пока он не утолит полностью свою жажду и свой голод, он не успокоится. Таким же образом, до тех пор, пока в делах нет совершенства, они не приносят тех плодов и результатов, которые должны были быть. Несовершенные дела не могут радовать Всевышнего Аллаха, и они не могут быть благословенными, поскольку есть обещание Всевышнего Аллаха, что если вы совершаете дела в соответствии с моими благословениями, тогда я дам свое благословение. Одним словом, сами мирские люди создают такие слова, как без обмана и лжи невозможно прожить. Некто говорит, что кто-то сказал в суде правду, и ему дали наказание 4 года тюрьмы. Я еще раз говорю, что все эти слова выдуманы, и они возникают из-за отсутствия глубокого понимания сути вещей. Есть выражение на фарси «приобрети совершенство, и мир полюбит тебя». Так что слова «без лжи невозможно прожить» являются результатом их несовершенства. Совершенство не приносит такие плоды. Если человек может сделать 2 стежка на грубой домотканной ткани, то от этого он не становится портным. И это не доказывает, что он может сшить одежду из шелковой ткани. Если ему дать шелковую ткань, то он ее испортит. Так что любое благородное дело, к которому присоединено порицаемое дело, не приносит пользы, и оно не имеет ценности в глазах Всевышнего Аллаха. Но эти люди гордятся тем, что они обретают спасение посредством таких дел. Если есть искренность, то Всевышний Аллах не сделает напрасным даже самое незначительное дело. Он сам изрекает: «И тот, кто сделал добро весом в мельчайшую частицу, увидит его». По какой причине они не получают плодов за свои благие деяния? Причиной этого является то, что в их деяниях отсутствует искренность. Условием принятия благих деяний является искренность. Как сказал Всевышний Аллах, чтобы поклонялись они Аллаху, очищая пред Ним веру. Эту искренность проявляют те люди, которые являются святыми. Это те вещи, о которых обетованный Мессия мир ему рассказывал с печалью. Как я уже сказал, очистить себя от ширка более важно, чем вероубеждение о том, вознесся Мессия Иисус мир ему на небеса или нет. Надо совершать такие деяния, в которых отсутствует ширк. Надо проявлять ненависть к лжи. Надо поступать по правде. Каждый мусульманин Ахмади, учитывая все эти наставления, должен проанализировать себя, дает ли он ложные показания во время судебных разбирательств. Нам надо проанализировать себя, ради своей прибыли поступаем мы лживо или нет. Создавая родственную связь, мы даем правдивую информацию о юноше или девушке или нет. Ради получения пособия от государства лжем мы или нет. Именно относительно этого дела сложилось плохое мнение. Люди скрывают свой доход ради того, чтобы получать пособие, и ради того, чтобы им не пришлось платить налоги. И таким образом они не платят налоги государству. Надо помнить, что во многих странах мира возник финансовый кризис. И если какое-то государство пока не ощущает его,
то скоро оно почувствует его. Поэтому они очень тщательно проверяют доходы людей. И если они получают какие-то неправильные сведения, то у этого человека возникают трудности. И если он мусульманин Ахмади, то он также становится причиной позора для общины. Те люди, которые лгут государству, не должны отдавать предпочтение своей выгоде. Они должны говорить правду, даже если это ухудшит их финансовое положение. Сейчас также рассматривается много дел о получении статуса беженца. Надо думать о том, даете вы ложные или правдивые свидетельства. Адвокаты дают советы, что надо говорить ложь. Это является их обычной практикой. Обетованному Мессии мир ему они тоже давали такие советы, что он должен лгать и представлять ложных свидетелей. Руководителям общины тоже надо провести анализ, правду ли они пишут в своих отчетах, и не пропустили ли они какую-то важную вещь, о которой они должны были сообщить. В одной своей проповеди я сказал, иногда человек не говорит ложь, но при этом он не говорит и слово правое. Это тоже неправильно. Нам надо избавиться от своего эгоизма и поступать, имея страх пред Всевышним Аллахом. Если этого не будет, то это будет означать, что вы больше любите мир. А любовь к миру приводит к разногласиям, и из-за этого община теряет свое единство, и в обществе тоже появляется смута. Община теряет то единство, ради которого был ниспослан обетованный Мессия мир ему. Все остальные общины возникли из-за любви к миру. Один грех порождает многие другие грехи. Поскольку мы являемся мусульманами Ахмади, на нас лежит большая ответственность. Истинным мусульманином Ахмади является тот, кто поступает согласно прекрасному образцу святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Далее обетованный Мессия мир ему изрекает: «Хорошо запомните, если человек принадлежит Богу, то и Всевышний Аллах принадлежит ему. Невозможно обмануть Всевышнего Аллаха. Если кто-то думает, что он может обмануть Аллаха посредством своей лжи и лицемерия, то это является его глупостью. Он обманывает только самого себя. Любовь к миру и его красотам является корнем всех порицаемых деяний. Человек из-за этого становится слепым и приступает к пределу человечности. И он не понимает, что он делает и что он должен был делать. Если умный человек не позволяет себя обманывать, то может ли Аллах позволить себя обмануть? Но корнем всех порицаемых деяний является любовь к миру. И самым большим грехом, который уже погубил мусульман,
и они уже погрязли в этом грехе, является любовь к миру. Люди погружены в этом грехе, находясь в состоянии сна и бодрствуя, сидя, стоя и находясь в движении. И они всегда обеспокоены любовью к миру. И у них даже мысли нет о том времени, когда они будут положены в могилу. Если бы они имели страх пред Всевышним Аллахом и хотя бы немного беспокоились о религии, то они обрели бы большую пользу. Поэт Саади написал: «О, если бы визирь боялся Аллаха!» Работники очень активно работают за малую плату, но когда наступает время намаза, и видя, что вода холодная, они проявляют колебания. Почему возникает такое состояние? Оно появляется из-за того, что в сердце отсутствует ощущение величия Всевышнего Аллаха. Если в сердце верующего есть даже малейшее ощущение величия Всевышнего Бога, и он помнит о своей смерти и убежден в том, что предстанет пред Ним, то у него исчезает всякая лень и пренебрежение к Его повелениям. Поэтому надо хранить в своем сердце чувство величия Всевышнего Бога и страшиться Его, потому что Его наказание бывает очень страшным. Он прощает, и Он бывает снисходителен. Но когда Он наказывает кого-то, то наказывает очень сильно. И не страшился Он последствий этого. То есть Он не беспокоится о том, что будет после смерти того, кого Он наказывает. И напротив, тем людям, которые боятся Его и в своем сердце дают место Его величию, Всевышний Бог оказывает честь, и Он сам становится их защитником и щитом. В хадисе говорится: «Тому, кто принадлежит Аллаху, принадлежит Аллах». Но очень жаль, что люди мало внимания обращают на это. И большинство из тех, кто хотят прийти к Богу, хотят, чтобы это произошло быстро и чудесным образом. Они не знают, какое большое терпение и мужество необходимо в делах религии. Вызывает большое удивление, что ради мирских дел они днем и ночью трудятся и ждут результатов своих дел в течение нескольких лет. Земледелец сеет семена, и ему приходится долго ждать, но в делах религии они говорят: «Сделайте нас святыми посредством одного дуновения». И они хотят, чтобы они в первый же день дошли до трона Аллаха. Однако на этом пути они не приложили никаких усилий, не испытали никаких трудностей и не были подвергнуты испытаниям. Хорошо запомните, что это противоречит закону и правилам Всевышнего Аллаха. В религии каждый этап развития достигается постепенно. И Всевышнего Аллаха не радует лишь произнесение слов «мы мусульмане» или «мы верующие». Всевышний Аллах изрекает: «Неужели люди полагают, что они будут оставлены в покое за то, что они скажут: мы уверовали, и что они не будут испытаны?» Превращение кого-либо в святого посредством одного дуновения противоречит обычаю Всевышнего Аллаха. Если бы это было обычаем Аллаха, то тогда святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, так бы и поступал, и сделал бы своих сподвижников, которые были готовы пожертвовать ради него своей жизнью, святыми одним дуновением. Но почему он подверг их испытаниям и не спас их головы от того, чтобы они были отсечены? И Всевышний Аллах не сказал бы о них следующих слов: «И среди них есть тот, кто уже исполнил обет свой, и из них есть тот, кто еще ожидает, и не изменили они завета никаким изменением». Одним словом, если мирские вещи невозможно обрести без труда и усилий, то очень глуп тот, кто считает, что религия является той сладостью, которая даруется без труда. Это правда, что в делах религии есть легкость, но каждое благо требует преодоления трудностей. Однако в исламе нет таких трудностей, какие есть в других религиях. Посмотрите на индуизм.
каким трудностям подвергают себя йоги и аскеты. Некоторые повреждают себе позвоночник, некоторые не стригут себе ногти. И также в христианстве есть монашество, но ислам не учит подвергать себя таким трудностям. Напротив, он дал следующее учение: «Воистину преуспел тот, кто очистил ее, душу». То есть тот человек, который ради Аллаха отдалился от всякого нововведения, от порочности и страстей собственной души, и на пути Аллаха он оставил всякое наслаждение собственной души и отдал предпочтение трудностям на пути Аллаха. И на самом деле тот человек, который отдал предпочтение Аллаху и оставил мир и его церемонность, поистине обрел спасение. Пусть Аллах сделает так, чтобы мы совершили в себе глубокое духовное преобразование, поняли важность обретения высокого уровня правдивости и отдавали предпочтение религии перед миром. Не только на словах уверовали в обетованного Мессию мир ему, но и поняли истинную цель его пришествия и стремились к достижению той цели, ради которой он пришел. И мы стали теми, кто поступает согласно прекрасному образцу святого пророка, мир и благословение Аллаха, да пребывает с ним, и всегда отдавали предпочтение довольству Всевышнего Аллаха перед каждой вещью и стремились к снисканию его довольства. Пусть Всевышний Аллах даст нам возможность делать это. После пятничной молитвы я проведу заупокойную молитву Джаназагай по одному покойному. Его имя — уважаемый Касим Тори. Он жил в Кот-д'Ивуар. Он был местным миссионером. Он скончался 25 января 2016 года. Инна лилляхи ва инна иляйхи роджиун. Он принял Ахмадият в 1986 году. До принятия Ахмадията у него было собственное медресе, и после принятия Ахмадията он подарил его общине. Община сделала это медресе начальной школой. В 1990 году он закончил курсы миссионеров, и после этого он начал работать в качестве миссионера. Он совершал много поездок с целью проповедования. Благодаря ему семена Ахмадията были посажены во многих городах и деревнях. 10 лет он был главным миссионером региона Бесем. Он изучал язык урду и в течение 1 года, и после этого до своей кончины он переводил пятничные проповеди халифа времени на язык дюла. Миссионер Басид Сахиб пишет: «Я познакомился с ним в 1986 году. Он служил общине 30 лет, то есть с 1986 года до дня своей смерти. Его основными качествами были преданность общине, любовь к Ахмадийскому халифату, любовь к словам имама Махди мир ему и большое трудолюбие. Он изучил язык урду по собственному желанию, чтобы самому понять Писание обетованного Мессии мир ему, без посредников. Ради этого он дважды ездил в Кадьян. И когда он возвращался из Кадьяна, он с большим интересом читал книги обетованного Мессии мир ему. Если ему были непонятны какие-то пословицы или выражения, он звонил мне по телефону и просил разъяснить их. Он читал поэмы обетованного Мессии мир ему с самозабвенной любовью, и он всегда хотел узнать перевод поэм обетованного Мессии мир ему. Всевышний Аллах даровал ему красивый голос. Однажды в поездке он попросил меня, чтобы я научил его поэме обетованного Мессии мир ему на языке фарси. Я научил его 5 двустишиям поэмы «Достанут мое сердце и душа жертвами ради красоты святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним». И когда мы приехали, там проходила джалса, и он прочитал на ней эту поэму очень красивым голосом. И потом перевел ее на язык дюла. Он сам сочинил несколько стихотворений об исламе, Ахмадияте, о святом пророке, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, о пришествии имама Махди мир ему на арабском языке, на языке дюла и на французском языке. Его стихи стали популярны, и он сам часто читал свои стихи прекрасным голосом. В 2003 году, после смерти 4-го халифа обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, мятежники захватили северные районы страны, и всякое сообщение с этими районами было прервано. Противники общины распространяли там слухи, что халиф времени умер, и община уже исчезла. Из-за этого у местной общины возникло беспокойство, и когда эта новость дошла до центра общины,
Касим Тори Сахиб был направлен в этот район, чтобы объяснить людям правду. В то время попасть в этот район было очень трудно. Касим Сахиб сначала ехал на тракторе, потом на повозке, которую тянул осел. И иногда ему пришлось идти пешком сквозь джунгли. Но в конце концов он доехал и сообщил людям, что институт Ахмадийского халифата продолжает свое существование. Таким образом, он поднял дух членов местной Ахмадийской общины. И благодаря его поездке многие члены общины обрели новый дух, и он уничтожил ложные слухи противников. Он часто совершал служебные поездки продолжительностью в 1 месяц. Он был очень трудолюбивым. Да возвысит Всевышний Аллах его степени в раю, пусть Всевышний Аллах сделает так, чтобы его дети также были преданы общине. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر